Всем привет, дорогие друзья! Добро пожаловать ко мне на канал. Сегодня я буду снова играть в Half-Life 2. В прошлый раз мы остановились на вот этом моменте. Мы приехали на лодке, убили 3 мужиков. Ну и сейчас начнем. Мы продолжаем. А вы ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну, а мы начинаем. Так, ну что тогда полезли в катакомбу? Снова водичку. Мертвый чел. Так. Так, ну мы, я понимаю, нам сюда. Что он меня напугал? Как страшно было. Капец. Капец. Страшно. Так, как фонарик включать? Зачем так пугать? Так, ну здесь закрыто, значит, ну, короче, надо обратно. Значит, таки на лодке дальше надо доплывать, я так понимаю. Окей. Так. Ну, поплыли, что сказать. Наши лодочки. Здесь у нас, получается, проходы закрыты. Здесь тоже. Судебное разбирательство. Потерян песик. Да! Понял? Внимание Дальше. на белом стиле. Сообщество найден нарушитель. Код. Окружить. Так, вроде получается. Сейчас, давай. Давай, что? Стоп, нет, еще один. Потерян биосигнал отделения ГО. Юрий, Что там потерян? Так. О, прогрузочка новой локации. Так, а мы здесь не вы? Нет, мы здесь
берем. Давай сюда кладем. Так. Держимся. Так. Ой, это который... Теперь есть твердые доказательства того, что среди нас появился изменник, который в глазах всех граждан предстает как мессия. Мессия, может, мессия? А что это часы? Неправильно. Так, это стреляться, да? И все же, наивный Тихо, откуда? Ай! Горит. Боезапас исчерпан. Нормально. Так, сюда. Здесь нет, это сейчас обойдем. Ага, сейчас снова. Опа! Так, здесь человека пытали, ладно. Ну, ладно, в смысле, но... Понятно. Сколько у вас здесь? Всё, давай. Опа, отлично. Вот таблетки нельзя принять. О! Гранаты. 2 гранаты, а возьму грузовой сколько? 3? Ничего не получить. Ладно, погнали дальше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оба. Ой, это с ближнего расстояния. На, получай гранату. Сотруднику вид зона 0. Сейчас буду тоже по всем стрелять. Отряд на месте, докладываю. Зона 0. Потерян биосигнал. Посадку 3 на 10-20. Жезл 6. Сотруднику вид зона 0. Нормас. Бежали. Так, что здесь? Граната мне не нужна, у нас всё есть. Так, ладно, побежали. А, вот она не работает. А как мне починить его? Блин. Мне как-то починить его надо. Может, вот этим штукам залезть как-то наверх? Да, мне нужно, наверное, залезть наверх. Так думаю. Может, и не надо. А может быть, я застрял. Ну, супер. Ай. Так, где я? Так, подожди, я последний раз... Блин, я сохранялся почти не раз вообще в другом месте. По-моему. А! Фу, хорошо здесь дали место выбраться. Так.
Как мне забраться наверх? Мне обязательно вижу, там это бочки, их надо либо включить, либо что. О! Чуть не сломал. Так, ее двигать... Ой, двигать можно, но брать нельзя. А это брать можно. Не зря здесь миллионы этих штук сделано, коробок, правильно? Правильно. Что все сейчас? Вот. Что это мне дало, я не знаю. Патрон дало. Ничего не включу, к сожалению. Только если попробовать туда гранату, конечно, кинуть. Ну, не так, конечно, ну ладно. Ну, туда. Да ну не туда. Ну, нет, вот сюда. Нет, это ничего не дает. Ладно, не страшно. Я думаю, гранаты мои были. Ладно, пофиг. Так, ну а как мне тогда делать? Что мне с этим делать? Вот с этим вот. Поднять, я здесь ничего не могу. А здесь оно закрыто. Может сделать получше? Нет, это мне ничего не дало, ладно. А что если она взорвется тут этого вот? Тихо, тихо, беги! Да, точно. Капец, мы сделали сирену. Нет, сирена, сирена, бежим. Куда бежать? Где я? Кто я? Что я? А, нет, я что я знаю? Не надо, не надо, не надо. Так. Что? А, вот она. Что? Кто ты? Все нормально, побежали. Ого! Сейчас буду стрелять. Нормально. Так, а можно? А, только на улицу. Что ты не умираешь? Так. Да что? Сколько у вас там? Так, я понял. Поняли, у меня тоже есть, понятно? Так, на улицу выбегаем. Короче, сейчас выбегаем, берем лодку и садимся, уезжаем. Ура, мне все открыто. О, 54 минуты. Ой, сломал эту штуку. Так. Где-то потом. Я... Поняли, я вас тихо, тихо. Да блин, ничего не убил. Так, куда мне Они тоже. А, что делать? Трамплин, трамплин. Так, смотри, ладно, что? Как я это сделал? Ай-яй-яй-яй-яй, я сейчас умру. Нормально, да, загрузка, кайф. Так.
внизу, или здесь можно? А, нет, тоже можно. Так, мы пошли дальше. Куда мне? А, нет, надо было заехать. Я сохранюсь? Не надо сохраняться. Я сохранюсь, ладно. Наверное, надо было пойти. Знаешь, мне приходится на эту базу ехать, ладно? Нет! Ладно. Понял. Стрелю все здесь у вас. Шкафчики, боеприпасы обязательно. Ой, ты меня напугал! У меня револьвер есть, понятно? Надо подозревать, что это будет такое. Не стрелять будет. Ощущение было, как у меня клавиатура током ударила. А, это они люди. Пускают, оказывается, эти штуки. А, тетю хочу. Иди отсюда, Так, бежим. Чё, у них на базе всех много. Так, давайте сохранимся. А то вдруг сейчас меня убьют. Переговоры. Перезарядочка. Ладно. Понял. Так, Юрий, 6. Сотрудник убит. Оставшимся силам задержать. куда она понимает, что сотрудник убит или не убит? К примеру. Так, вот здесь собираемся. Мгм. Вот куда. Да что ты? Нормально. Пойдет. Страшно. Стреляю. Ой. Гоу! Ай, да идите вы все отсюда, ва. Нельзя, я сейчас умру. Подзарядить, кстати, можно. Да иди ты отсюда, я тут это хп восстанавливаю. Это хороший хп, кстати, сохранится. Дай.
А что мне теперь делать? Подожди. Не, серьезно, что мне сейчас делать? Я типа спажу. Всех убил. Теперь мне что надо делать? Бежать на другую станцию? Вот надо теперь Тихо! Что не? Все чисто. Ничего больше. Ты пошел нафиг уже отсюда, ва. Быстрее, быстрее на транспорт. Ай! В сторону! Так, сколько было? Так, сюда. Ай, он реально за мной гонится. Отстой! Ай-яй-яй, не закрыли! Да, ну, а, я понял. Всё, нормально. Вы меня никак не догоните. Ха-ха-ха. Я от вас спрятался. Живу. Ну а запрыгнуть только я вот не знаю, как теперь наверх. Ну, просто офигеть. А запрыгнуть вот эти деревья. Хотя, если вывести свой машину свою воздушную, то тогда они все равно ж не смогут ее пристрелить, правильно? Я по ней заберусь. Да мне вообще все равно, хоть стрелять, все патроны хоть истрать, мне все равно. Нет, так не получается, ладно. Они автоматом не сломают. Так, нет, это не получается. Это вот так вот получается, понятно? Получается. Только я ничего не... А, подожди, а как мне мой автомат... этот перевести? На другую сторону, подожди, я его никак не перевезу. Да отстань ты уже от меня, ты достал меня. А здесь радиация, как я? Только вот так, не. О, по стеночкам работает, кстати. Ничего себе, нашел себе эту. Внимание! Опасный уровень радиации. Работает, только... А вдруг мне потом машина понадобится, я уже уехал. Нет, мне кажется, там нужна была машина все-таки. Да. Там нужна была это сейчас воздушная машина, мне очень она понадобится. Да пофиг, пусть я умру. Требуется медпомощь. В смысле, я здесь не сохраню? Блин, я здесь сохраню. Требуется медпомощь. Сейчас. Нет.
Нет, это значит раньше было. Вот. Автосохранение? Нет, это автосохранение. Мне не надо, мне нужно вот это вот. А, блин. Как? Потерян биосигнал. Рядус 1. По нему стрелять, оказывается. Его надо сломать как-то. И он улетит. Точно. Да, он просто улетит. Ну, а как я там на вертолет-то сломаю? Там никаких штук, кстати, нету. чтобы стрелять. Как это сделать? Вот этот, как я вертолет не сломаю? Как я тебе могу сломать вертолет? Там я не пройду. Как если встать? Вот здесь прятаться. Застрял? Сбоку стреляешь. Браться в сторону. Так, точно! Все, я понял. Всё нормально. Я всё. Так, сохраняешь. Загрузочка. Так. Да какие бомбы, ты издеваешься? Нет, ну пожалуйста. А туда мне... Да, нет! Давай, давай, нет, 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 нет. Нет, супер, супер, супер было! Было супер! Тихо, тихо, тихо. Да, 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 нет, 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 да, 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 нет. Все, все, отлично. Так,
агрессивно ехать. Ничего себе, по стене прям еду. О, боже мой. А куда? Нет. Ай, надо вот эти деревяшки. Наворачиваемся и двигаемся. Да, я был прав. Да что, я прям на них взрываюсь. Что? Там не надо. А, да. Нет. Надо было залезать. Я что? Успею. Успею. А куда? Обратно. Все, здесь они меня не убьют, правильно? А здесь... Или нет, здесь убьют все-таки. Когда от меня уже отстал. Все, отстал? Транспорт. Чё, оставлять свой транспорт? Все, что ли? С транспорта ехать, да? Я так понимаю. А, понял, все понял. Этот платформа теперь может подняться, если ее очень включить. Это все понятно. Ну как ее включить? А, вот. Тихо. Спокойно. А. И что? Так, сюда, я понимаю, нужен какой-то груз. Да? Или нет? А, может, да? Да, нужен груз, я понимаю. Может, мне самому туда попасть? Ай, так. Что еще есть у меня кинуть?
эта штука. Оно очень тяжелое, поэтому... Сейчас попробую скинуть ее. Так. Скину. Так, сейчас собираемся сюда. Снова пробуем скинуть. Сюда в бок даже будет. Мне сюда и надо. Трамплин! Я думал... Все, я понял, сейчас по трамплину заедем. Ну, как он ее поднимет? Опа-на, все. Пух, все. Там у наших стоит. В общем, ребят, такая выдалась серия. Сегодня прям у нас жесткий побег был всех вертолетов, всех этих челиков. Думаю, на этом моменте надо сохраниться. В следующей серии попадем, наверное, на какую-то базу, как я понимаю. Фух. Ну, вроде сегодня тоже прям побег устроили, открыли ворота, все это сделали, вообще круто. На серии тут есть. В общем, все. В следующей серии продолжим на этом моменте. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите, оставляйте свои комментарии. Спасибо за просмотр. Всем пока.